Прихильником якого из двух проектов больше я вы? Если по ставкам, то это, безусловно, Минфина. Если же говорить про администрирование и реформу самой ГФС, то скорее уезжание лучше, ну, потому что Насыров сам себя не прореформирует. И тут чем радикальнее, тем лучше, тем больнее. Що пропонує Міністерство фінансів, я і планую почати сьогоднішній ефір і допомагати розібратися в цих складних фінансових питаннях буде інвестиційний банкір Сергій Фурса. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, спочатку скажіть, будь ласка, прихильником якого із двох проєктів більше є ви? Якщо по ставкам, то це, безусловно, мінфіна. Якщо говорити про адміністративну і реформу самої ГФС, то скоріше уїжджання ну, краще, тому що насирові сам себе не Це промірують. Тобто дивіться, в принципі, варто було би от із вашої відповіді навіть випливає така, така ідея, що варто було би поєднати ці два проекти. На вашу думку, чи є можливий компроміс між тими, хто зараз хто розробляв один і інший? Тут уже вопрос не в компромисс, Скорее всего, так и будет сделано, то есть внесено, вынесено и так далее. Просто что нам нельзя компромисс дробить, потому что мы не можем брать частичный компромисс в ставках. Иначе разрушится вся системность и комплексность реформы, например, по ставкам, то, что предлагает Минфин. Нельзя там ничего трогать. Только вы туда начнете трогать, повышать, понижать, сразу вылезут дырки, и мы опять получим недореформу. Поэтому с точки зрения, что берем комплекс отсюда и комплекс отсюда, да, компромисс будет словно нужен, и скорее всего, он в таком виде и будет. Когда мы там не проголосуем оба, и потом батька президент нам внесет компромисс, на который все проголосуют. Но вот нельзя дробить, нельзя разбивать вот, системность и комплексность. Ви сказали, що за ставками, в принципі, проект Міністерства фінансів він, ну, він є підходящим, так, для бізнесу. Є інша думка про те, що він фактично знищує спрощену систему оподаткування і відповідно малий і середній бізнес в Україні. Особенне на сам всі кріки малого і середнього бізнесу вони зводяться. К... К тому, что в конце концов они скажут: ну ладно, только кассовый оппорты не вводите. Ну, ребят, ну это схемы, да, то есть э, правительство оставляет большую часть упрощенки, оставляется. Э, на самом деле, вот тут самая хитрая цифра доля э, в налогах, которая идет от малого среднего бизнеса, упрощенная 0,5%. То есть 0,5% от всех платежей идет за счет этих людей. Если, то есть Минфину просто вообще нецелесообразно даже пытаться как-то увеличивать на них долговую нагрузку, чтобы получить какой-то результат. Потому что шума будет гораздо больше, а результат они получат плюс 0,1%. Поэтому почему Минфин делает там, первое, второе, оставляется, остается на самом деле схемы. Мы все прекрасно знаем, как получают зарплату айтишники. Но ну, это нечестно. Ну вот, одна из основ любой налоговой системы, она должна быть справедливая. Когда кто-то платит невероятное количество налогов, а кто-то получает 2-3-4 тысячи долларов, платит 4% со всего этого, никакой справедливости мы говорить не можем. Поэтому там, и оно же, опять же, увеличивается, но так незначительно, что на самом деле никто никуда за границу не уедет, это все разговоры. Вторая часть ⁇ это чисто схемы, потому что все мы знаем, как дробятся есть большое предприятие и они дробятся на маленькие и вот за это все воруется отсюда деньги воруются и за это сейчас идет война как же как же вы убиваете вот убиваете малый бизнес да не, не убивают малый бизнес убивают схемы и понятно что люди которые страдают от этого будут кричать ой ой нас убивают хотя мы смотрим там первая вторая остается система вот эти уровни и ничего практически не меняется и на самом деле ну 20 миллионов гривен ну какой-то малый бизнес ну это уже немножко не малый бизнес, а такой взрослый, хороший бизнес на миллион долларов. Ну, где мы видели, чтобы миллион долларов говорил, а давайте я вообще не буду платить налоги в мире. Ну нет такого. Поэтому когда малые и средние, да, давайте вот первый, второй уровень. Они малые и средние. А все остальные, когда в кассах супермаркета, каждая касса отдельный ФОП. Да, и каждый частный предприниматель. Ну здрасте, ну о чем мы говорим? Это уже немножко из другой оперы. Ну и главное, что кассовые аппараты. Вот кассовые аппараты, это то, что Минфин настаивает, это группа риска, до последнего будет бороться против кассовых аппаратов. А, а ось дивіться, ну як просто як я собі це розумію. Е, можливо, варто було би не до самої спрощеної системи е, там, змінювати якісь підходи, а посилити контроль, просто щоб якщо всім відомо, скільки заробляють айтішники, або е, що в великому супермаркеті кожна каса є окремим фопом, можливо, просто повинні податківці ходити, щоб поза перевіряти. Що ж дело что это все законно в рамках вот, законодательства они ничего не нарушают никто ничего не нарушает все по закону но по закону получается вот такая вот оптимизация. И сейчас Минфиневский проект ВИН усувается, может быть. Насколько я понимаю, Минфиновский проект, вот эта часть упрощенки, направлена на то, чтобы бороться с этим. И вот это единственный момент, где идет какой-то рост нагрузки на, на бизнес в принципе. Потому что идеология Минфина ⁇ это снижение ЕСВ. Вот главная ключевая реформа. Потому что если мы посмотрим на рейтинг Doing Business, если мы посмотрим на те, какие, собственно, претензии, которые были, для которых загоняли большой и средний бизнес в тень, это высокая социальная нагрузка на бюджет. Минфин сокращает ЕСВ. В два раза. А потом, на самом деле, в 2018 году обнуляет его в принципе. И это, когда говорят там про какую-то радикальность, это больше, чем радикально. Потому что вот у вас половина поступлений в пенсионный фонд вдруг заканчивается. И да, конечно, у нас там все раздуто, надо проверять, но это половина это очень много. Поэтому Минфин тоже достаточно радикален, особенно если мы будем смотреть на горизонте трех лет. Ще одним таким аргументом критики податкового кодексу, реформування податкового кодексу, за принципами, які МінФін хоче впровадити, є те, що нібито це не кодекс розвитку. Ось ви, до речі, теж говорили про те, що варто було б деякі підходи поєднати у міністерстві фінансів і у тому, що запропонував комітет. От, зокрема, маю таку цитату: вона є у нас тут на плазмі про те, що податковий кодекс складно назвати революційними тим. Більше кодексом розвитку, оскільки за основу взято те, що вже є, і просто до, до нього додані ще формулювання, і, і вони ще є складними до того, ж це каже юрист. От, як в як документації. Ну, в налоговому кодексі, по-моєму, бути не може, в принципі, як в будь-якому юридичному документі, Це можуть читати тільки спеціально обучені люди. А что же да, люди, которые хотят э, кодекс развития, они что хотят? Они просто хотят гораздо меньше ставки. И говорят, вот мы сейчас снизим ставки, и все вдруг расцветет. Но это неправда. На самом деле главная проблема, это же даже не ставки, ну, тут есть свои отдельные, это администрирование. Это то, что налоговая у нас ходит там с дубинкой и выкладывает деньги себе. Вот как только вот тут вот проблема, и не будет никакой детинизации, если мы вдруг снизим ставки. Во-первых, потому что никто в мире не платит налоги по по добру, по здорову, по желанию. Нет такого. Но ну, никто не хочет платить налоги. Вот это вот известная присказка в Штатах, что смерть и налоги. Два неотвратимых вещи, которые никто не любит. Соответственно, если вы просто снижаете налоги, ничего от этого не происходит. У вас просто люди меньше платят. А те, кто не платил, не будет они платить больше. Почему? Поэтому тут должен быть кнут. Если кнут, мы опять вернемся, скажут, что бизнес ущемляют и так далее, и так далее. Поэтому плюс... Вот очень часто звучит фраза, как-то так Минфин рассчитывает на 2% роста, давайте 10% роста. Вот во времена Арбузова был такой один известный аналитик, который говорил, давайте сделаем закон, что гривна курс равен 8. Вот примерно так же, давайте поставим, что у нас как-то 2% мы прогнозируем, давайте прогнозировать 10, можем прогнозировать хоть 20, от этого не изменится. Что... что является драйверами роста нашей экономики традиционно? Мы сырьевой придаток, ну вот по-честному. А IT, а как же украинское IT? Сколько ВВП дают украинского IT, Но мы даже его не заметим. Они все работают практически на онсорсе. Соответственно, добавленная стоимость уходит куда-то вот... Калифорнию. Поэтому IT хорошо с точки зрения того, что эти люди получают много денег, деньги заходят отсюда. Ну и вот они тратят, он и в Украине. Да. Так. В этом плане, но ну, это не драйвер роста, да, это драйвер поддержки потребления. У нас что обычно было э, драйвером роста? Вот всегда для экономики Украины драйвером роста были цены на сырьевых рынках. Металл и руда. Вот там сейчас так плохо и хорошо не будет. Вот все. Плюс мы же должны понимать, у нас вроде было резкое падение, после резкого падения должен быть резкий отскок. Но у нас просто так отжали кусок экономики. По там, оценкам минэкономики это минус 5%. Это минус, 5%, которые не могут просто восстановиться физически, потому что их разбомбили, разрушили, разрезали на металл и вывезли в Россию. Нет этого. И третий компонент, который поддерживает изнутри, это банковское кредитование Его тоже в ближайшие полгода точно не будет. Соответственно, у нас сейчас нет факторов, которые бы обеспечивали дикий взрывной рост. чем можно согласиться с каким тезисом сторонников проекта южанина что да давайте вот резко сократим сейчас доходы и нам придется сокращать резко расходы. Потому что тут важно что? Да, нам надо сокращать резко расходы, да, у нас там раздуто, воруется и так далее. Но давайте представим себе украинский парламент. Вот сейчас Минфин вносит в качестве компенсатора от снижения, потому что у него там минус 60-70 миллиардов входит сокращение финансирования на, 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 науку. Вы представляете, так. какой будет вой? крик? Ученых губят, всю науку Украину губят. Только... Но, а, а, а ж логично, на самом деле, скорочивается финансирование науки. Мы и так вот сейчас скажем про то, что у нас недофинансируются науковые программы. А теперь представьте, что нам программы. надо сократить не, не столько-то, а вот в 10 раз больше. Будет сокращение? Не будет сокращения. Как видим мы ситуации? Мы пойдем в Нацбанк и скажем, Валерия, печатаем. Валерия печатает, мы получаем дефляцию, инфляцию. И опять девальвацию, инфляцию, и опять то, что мы видели в феврале. Хорошо от этого бизнесу, просто прекрасно. Да? То есть бизнесу получается еще хуже, и бюджет просто не добирает налоги ну замечательно, то есть это не рецепт. Если бы мы были уверены, если бы адепты радикального вот это популистического законопроекта Южанина пришли, положили две папочки, вот эта папочка сокращения расходов, вот эта папочка сокращения доходов, вот так это работает. И то, на самом деле, как показал опыт Греции, сокращение расходов в падающей экономике и в стагнирующей экономике плохо влияет на динамику экономики. Но это, опять же, у нас там много воруют, поэтому вот если мы положим такую папочку одновременно два законопроекта, что мы сокращаем и расходы на 200 миллиардов гривен. Вот это будет прекрасно. Но этой папочки нет. Ее не положат. И в этом парламенте она не пройдет. Если мы пересберем Раду, она не пройдет тем более, потому что придет более популистическая. Поэтому приходится... Вот проект Минфина, он ответственный. Потому что да, мы понимаем нашу систему координат. Мы понимаем, что мы не сможем сделать выше чего-то. Какая у нас главная проблема? Проблема ЕСВ. Мы его сокращаем. У нас есть схемы детенизации и так далее. Давайте вот выходите из тени, давайте кассовые аппараты, давайте еще что-то. И в этом, конечно, плюс к этому нужна реформа налоговой сервис. Сервис и меньше давления, просто коррупционного давления. Якщо говорити про компенсатори, про те, звідки брати ці доходи. От є ще одна така слушна думка, яка знову ж таки у нас на плазмі: що створити вільні економічні зони, де малий і середній бізнес міг би вільно почуватися і е, працювати не, не, не. навіть взагалі, там, там, на взагалі на певний взагалі час скасувати. Давайте податки. Давайте взагалі не згадувати про вільні економічні зони. Це, ну це в схема. Україна це проходила насправді. вже. Да, от куряти туди буде Ніколи, Давайте так, нормальному інвестору ніколи. Від у нас проблема не в налогах, у нас проблема в відсутності и права руофло, пресловутого торжества законности и разного рода коррупционные вещи. И инвестор, когда заходит, ему не нужны налоговые льготы никогда. Ему нужны правила игры. Поэтому, и поэтому ключевое здесь, именно здесь, это реформа, ну, хотя бы в данном куске, реформа самой налоговой службы. Потому что мы все прекрасно знаем, что не все коррупционеры. Да, и всех надо уволить, как гаишников, выгнать. Нет там честных людей. А если мы будем создавать свободные экономические зоны, мы получим схему и опять курятину какую-то, которая оттуда ходит. Якщо говорити про ось, ну ми ж не можемо одному моменту звільнити всіх податківців, наприклад, так або да. то в, в проекту в проєкті Мінфіну, чи в проєкті комітету передбачені, де передбачено краще реформування саме ось цього, У комітету. У це комітету очевидно, тому що МінФін сам він до говорить, налогове. Давайте придумайте, як вас реформувати. Налогове, конечно, ну тут треба дати довге тут. тоже вот общество очень сильно забывает, что полгода, где-то с июля идет реформа налоговая. Мы ее не замечаем и так далее, но там какие-то вещи изменяются, сокращаются количество департаментов, еще что-то. Вопрос в том, что это нифига не работает, простите за мой французский. То есть как работали они по старому принципу, как отправляли там кэш наверх, так и отправляют. Поэтому да, реформа идет, но она не работает, потому что она слишком либеральная по отношению к этим налоговикам, которые есть. Потому что ее возглавляет сам главный налоговик. Ну это неестественно. Да? главный Гаишник никогда бы не создал новую полицию. Да? Должна прийти Еказгуладзе и сказать, вот ты ты вон, вот я сейчас делаю и строим заново. Только так можно, или вот как делает Марушевская на таможне, например, да, в Одессе тоже. Только с нуля, только сервисная служба, вот тут мы улыбаемся, а вот тут отдельные люди ходят и проверяют. Причем иногда вот мы должны вот этот сервис и ограниченность, вот как Грузия сделала, да, на самом деле, вот есть группа риска, которых надо проверять, и они там очень мало входят, остальные все вне группы риска, и вообще туда соваться нельзя. Вот есть сервис, который, если там вдруг что-то случается, потом приходит проверка, и уже наказание не за то, что вы подали документы на неделю позже или на два дня позже, а за то, что вы мошенник. Вот, вот с этой стороны, понятно, лучше прописано у Вижанина, да, но это потому что, естественно, что налоговая сама себя реформировать не будет. И тут чем радикальнее, тем лучше, тем больнее. Но вот это вот отдельный комплекс, да, который не касается вот самих ставок.